Скажите, вот вы говорили о том, что сама молитва, она может быть как в группе, так и за какого-то отдельного товарища. Скажите, как это делать молитву за какого-то отдельного товарища правильно, чтобы не навредить ему? Должен ли он присутствовать? Я не могу объяснить вам эти вещи. Попробуйте найти этому выражение. Попытайтесь. Я только говорю, что, скажем, можно так. Сегодня, допустим, мы молимся о Ниве. Вы видите, он бедняга. Покажите нам его. Смотрите, несчастный. Так мы молимся о нем, чтобы, наконец-таки, у него уже было хорошо в жизни. Ну, завтра помолимся о Кольмане. Покажите нам Кольмана. Ну, вот. Ответственный за женщин. И молимся о нем. И так о каждом, кроме меня. Обо мне не молиться. А о каждом товарище в группе, да, молиться. И вы можете. Когда вы желаете достичь ему врат слез, духовного, всего, молящийся за товарища удостаивается первым. Это очень продвигает людей. Можно спросить, а вот понятно? Товарищ, он должен при этом присутствовать, когда эта молитва происходит? Нет, это вообще не связано, вообще не нужно говорить об этом. Прекращайте, это не связано с разговорами. Это связано с тем, молитва, это называется работа сердца.